Покажи, Джулиан, на что ты способна. Я просто училась в волшебной школе, другой. Даже не помню, какие там уроки были. Да ты же молодец. Но кроме тебя еще есть волшебники. Устроим им испытание. Угу. Ой, когда становится холодно. Эспин-3, что? Наши огороды? Растения погибли. Сейчас нас спасет только чудо. Может быть, сходим в парк? Прогуляемся? Я бы не отказалась от мороженого. Отличная идея. К догонялкам. Черт ты водишь. Да я тебя легко обгоню. В лесу. А вам не кажется, что здесь как-то холодновато? Мама, мне так холодно. Я хочу домой. Ты же могла пострадать, Фетрис. Да, просто само собой так вышло. Зато я волшебница. Хватит баловаться, нам нужно найти дорогу домой. Кстати, я взяла вещички. Ты лучше всех, Алися. Ну что ж, пойдем домой. Гоблин! Я не гоблин, я гремлин. Меня зовут Фрешлайм. Нам нужна ваша помощь. Ой, бедненькая, мы поможем ей? Конечно же. Мы же трио волшебников. Ой, извини, 4 волшебников. Так-то лучше. Так что случилось? Мне холодно, помогите. Ой, спасибо. Я покажу вам деревню Гремлинов. Идем за мной. Эспин-3, привет, Фрешлайм. А что случилось? Дело в том, что мы, гремлины, спустя несколько лет живем в холоде и голоде. Но самое страшное вот это. Что это? Я вас нашла. Гремлины-хранители.